Второе. То не наш ли брат, мудрец лопат, повелитель могил, что всех живей, хранящий у нас стариков, детей? Вот сошлись вокруг тела толпой, тело съедено будет землей, и лопатой, что сделано плотью живой, пасть земли отворяет живой. Телу в саване дарят венки из цветов, чтоб надгробный гранит увенчать, и цветам непонятно, нет, почему унесли их из оранжерей, не жалея на то монет, чтобы им среди мертвых увянуть скорей, а могли бы живых много дней ублажать в теплом доме людей. Вот столпились, запел над могилой хазан, скорбным пением вводя в обман, оправдал приговор и кадиш произнес, и нелепых речей и слез, реки, реки и смерти туман. Но лопаты мудрец крут, он с лопатою вышел вон, их закон ему не закон, но над всеми один суд. Его разум, то разум уснувших часов, но лопата его не спит, ибо носят и носят ему мертвецов, будто в бездну их тянет магнит. За пределами боли и страха мудрец, подмастерьем у смерти самой, его видеть так больно, как будто конец среди венков неизбежный свой.